Вот что у нас сегодня ночью было. Вылетели стекла. Все вылетело. Да, кричала, закричала. Муж проснулся от моего крика. Одеялом укрылась и кричала. Потому что слышала, что пикирует где-то к нам. Ой, господи. Боже. Ну тут муж закрыл. но его открыла туда. Была это самое, видно такая волна, что все это все туда открылось. Ну а там окно выбито, уже за, заделали. С той стороны поставили USB, а здесь пленкой такой валялись у нас тут. Проснулась от того, что пикировал шахет. Э, закричала, и все стекла полетели в спальню штора удержала. Шахед упал рядом, 30 метров от нас в соседние, к соседу в дом прилетел. Через минут 10 второй пикировал, но мы уже во дворе. Гараж заклинила, дверь заклинила. Мы не смогли попасть, хотели бежать в яму гаража. Потом еще следующие прилеты, следующие. Все закончилось в 4 утра. Окна выбиты. Ну, слава богу, живы. Самое главное. И все это все наживно придет. Харков знов під обстрілами було влучання самі шахеди. постраждало цивільне підприємство в Салтинському районі. Крім цього, в Немишлянському районі постраждали приватні житлові будинки. Взагалі постраждало 16 житлових будинків. Крім цього, постраждали шість багатоповерхових житлових будинків. За медичною допомогою звернулося троє людей. все попривозили. У вас магазин или на рынке? Нет, магазины у нас были.